Приветствую вас на канале, и сегодня я хотел бы поговорить о виски, использующий в производстве такой традиционный способ, один из элементов дистилляции, как червячная ванна. Виски имеет название Warm Tap, красноречиво объясняющее, что в данной бутылке содержимое виски, который использует классический метод. Виски выдерживался 10 лет в бочках из-под бурбона, а затем финишировался в бочках из-под хереса первого наполнения. В Шотландии дистиллерии, которые используют классический метод конденсации спиртов, червячная ванна, не так много. Это не более 20 дистиллерий. Когда-то их было намного больше в 19 веке. Сейчас же большинство дистиллерий перешли на использование кожухотрубных конденсаторов, которые, во-первых, более эффективны, происходит более сильное взаимодействие с медью, процесс происходит быстрее. В червячной ванне процесс более медленный, взаимодействие не такое сильное с стенками меди. За счет вот этой медленной конденсации и спирты и приобретают свой такой вот неповторимый, особенный характер. Наиболее известные дистиллерии, которые используют в своем производстве червячные ванны, это Крейгеллахи, Мортлах, Балменах, Бенринес, Регенмор, Далвини. Некоторые рецензии с сайта Whisky Base отмечают, что данный профиль виски очень похож на виски от Крейгеллахи. Между прочим, дистиллер Талискер также использует в некоторых своих релизах метод червячной ванны. И вот, и несмотря на то, что это экономически невыгодно за тот отрезок времени, который пары проходят через червячную ванну, в современных кожухотрубных конденсаторах пары проходят быстрее, спирт попадает в спиртовой сейф быстрее, уходит спирта больше, экономическая выгода очевидная, и несмотря на такую эффективность, все равно остается какая-то часть дистиллерий, которые продолжают использовать червячные ванны, потому что они считают, что этот способ наиболее ярко выражает их дистилляты и наиболее точно отражает характер спиртов, которые когда-то были в Шотландии изначально на рубеже 18 и 19 века. Крепость бочковая 56,2 градуса, точно такая же, как и в недавнем видео, в котором мы разговаривали о виске Arn Quarter Cask. Там тоже была крепость 56,2 градуса, и выдержка примерно такая же была по сроку. И здесь очень интересно сравнить, еще свежа память о этом виске, насколько крепость будет разительно отличаться друг от друга. Например, журнал Scotch on Scotch в 2025 году охарактеризовал этот виски как виски для ценителей виски, сравнивает его с хересной бомбой и отмечает хорошее соотношение цены и качества. И действительно, в Европе этот виски очень доступный, его стоимость в пределах 40-50 евро, но в России он несколько дороже, примерно в 1,5 раза. В общем, Warm Tap – это очень трудоемкий, архаичный инструмент, но при этом душевный, и ценители виски за этот метод и любят, за то, что получается спирт не такой отполированный, со своими особенностями, за свою такую грязность этот метод и любят, грязный в хорошем смысле. Что ж, давайте попробуем.
В аромате оттенки, напоминающие выдержанные вина типа Массандра, Херес, с некоторым таким пикантным нюансом в виде потухшего яйца, яблоки зеленые, точнее кожура зеленого яблока, сухофрукты, слива сушеная. Да, вот это вот потухшее яйцо в аромате чувствуется. Должно быть, этот аромат именно и характеризуется как мясистый, серный. Я бы даже сказал, не совсем как потухшее яйцо, а вот как будто бы немножко подкопченое мясо. В действительности что-то такое в аромате присутствует. К аромату добавляется тростниковый сахар, цукаты. Выдержанное вино продолжает быть доминантной в аромате, и это очень здорово, что хересная составляющая выходит на передний план и несколько собою закрывает вот эту вот особенность спирта, вот эту вот его серность, подкопченое мясо, тухлое яйцо. Что-то похожее из пряности на гвоздику. Еще вот этот вот аромат напоминает, который я характеризовал как потухшее яйцо, на квашеная капуста. Что ж, давайте попробуем на вкус. Да, как я в начале видео говорил, что интересно сравнить данную крепость 56,2 градуса с крепостью точно такой же Варона. Там крепость была очень мягкая, то на контрасте здесь же 56,2 градуса ощущается более ярко, виски очень в этом плане мощный, и несмотря на то, что в глотке он очень сладкий и одновременно кислый, крепость это сильно подсушивает ротовую полость. Из-за этого виски кажется очень сухим, хотя он на самом деле очень сладкий. Вот такая парадоксальная вещь. Во вкусе очень много фруктов. Сначала при первом глотке есть очень явная ассоциация с каким-либо хересом, с каким-либо выдержанным вином. Очень даже похоже на портвейн. Вот эта присутствующая в аромате сернистость во вкусе, она сохраняется, но трансформируется в копченость. Да, виски очень плотный, очень густо обволакивает ротовую полость. Послевкусие приятное, ягодное, виноградное, дубовое, перечное. Очень много специй, также гвоздика, которая была в аромате. Ну еще и добавляется черный перец. И кожура зеленого яблока, которая была в аромате, она также есть и во вкусе. И присутствие ее становится более ярче ощутимо после того, как вся ротовая полость онемела после такой крепости. Как если бы она у вас онемела, когда вы пробуете на вкус зеленое яблоко. Второй раз действительно намного глоток мягче, но кончик языка по-прежнему сильно обжигает. Но вообще в целом глоток ощущается более мягким по сравнению с первым. Ощущается виски на вкус еще более плотным. Очень много сухофруктов, как будто бы вы выпили очень плотно сваренный компот из сухофруктов, где есть и яблоки, и изюм, и слива сушеная, цукат еще туда набросали, потом еще и инжира туда добавили. Все это вместе сварили до такой плотности
плотности похожи на варенье, и вы вот это вот выпили. Очень такая большая связь и с выдержанным вином, и с коньяком. За счет того, что здесь есть в аромате шоколад и чувствуется отчетливо дуб. Виски очень интересный. И, кстати говоря, вот интересно виски пробовать на контрасте и сравнивать, опять же, с тем же виски Котсуолтс бочковой крепости. Там используются бочки из-под вина. Все минимум 4 года тот виски выдерживался в бочках из-под вина. С первого раза вы вообще не чувствуете это вино. Вам приходится отыскивать, искать вот эти винные оттенки. Здесь вообще не нужно напрягаться. Вы вот эту винную палитру хересную сразу слышите, разбираете, понимаете, что она здесь есть, и не нужно даже копаться. Вот такие мне виски нравятся за свою прямоту, за свою дружелюбность, что не нужно подолгу сидеть, разбирать, там что-то отыскивать. А здесь все ясно, понятно, как открытая книга, просто берешь и читаешь. Спасибо вам большое за просмотр. Вот такой вот замечательный виски. Очень рекомендую вам его попробовать. Уверен, что для себя откроете много нового, в особенности, если вы предпочитаете виски бочковой крепости, в особенности, если вы предпочитаете довыдержку в бочках из-под хереса. Это хороший вариант, это интересный опыт, он вас не оставит равнодушным. А вам я говорю большое спасибо за просмотр, всем всего доброго и до новых встреч.